Почему одни люди более уязвимы к негативному влиянию, а другие остаются спокойными и гармоничными? Почему одни постоянно болеют и жалуются на сглаз, а другие живут и радуются жизни? Возможно, все дело в энергетической защите. Энергетическая защита человека зависит прежде всего от его внутреннего состояния, душевных сил, характера, уверенности в себе, способности управлять эмоциями. Но этого не всегда достаточно, поэтому важно знать, как создать энергетическую защиту. Существуют техники, которые могут помочь в этом, и часто они требуют определенных навыков, умения видеть и ощущать энергию. Эти техники не следует применять постоянно, чтобы не нарушить контакт с окружающим миром. Их лучше использовать ситуационно, когда вы чувствуете угрозу. Важно заранее освоить несколько методов, которые вам больше подходят, чтобы в нужный момент быстро их применить. Однако помните, что вера в эти техники является ключевым фактором их эффективности. Самой надежной защитой, однако, является сохранение внутренней чистоты, наблюдение за своими мыслями, чувствами и эмоциями, ведение здорового образа жизни, позитивное мышление и доброжелательное отношение к миру. Представьте, что сверху, с высоты примерно 30-40 сантиметров, вниз плавно опускается куполообразная плотная энергетическая крыша, сделанная как будто из оргстекла, прозрачная. Она плавно опускается до ног и, проходя сквозь пол, замыкается под вами. Это энергостенка в 1 сантиметр в ширину, но она очень плотная. Такого рода щит можно использовать просто от воздействия чужого биополя в профилактических целях. Все щиты с замкнутыми контурами можно делать только на короткое время. Зеркальный щит с замкнутым контуром. Вам необходимо проделать ту же операцию, что и с простым щитом. Только когда он будет опускаться вниз, он должен состоять не из прочного прозрачного материала, а быть зеркальным. Причем зеркальным он будет с внешней стороны. Щиты с отражающими свойствами очень хороши против вампирических существ, так как они не смогут присосаться к вам и к зеркалу. Тем самым вы становитесь для них просто неинтересны. Щиты могут состоять из совершенно разных веществ, хоть из пыли, которая будет крутиться вокруг вас. Все зависит от цели защиты и от вашей фантазии. Психологически укрепить щит можно при помощи простой визуализации. Нужно представить, что об этот щит, который вы сделали, ударяют мечом, хорошим, крепким, и меч просто ломается. Такая визуализация заставит вас поверить в то, что прозрачный щит шириной в 1 сантиметр достаточно крепкий. Это очень важно, так как главное в ментальном щите – ваша мысль. Если мысль о щите будет в том, что он непрочен, то и щит будет никудышный. Защита яйцо. Для выполнения этого приема необходимо развивать способность ощущать какие-либо предметы на значительном расстоянии. Сначала необходимо освоить касание взглядом, то есть мысленно трогать предметы и улавливать ощущения от них. Можно потрогать предмет рукой, а потом попробовать воспроизвести это ощущение в уме, не касаясь предмета. Освоив касание взглядом, не глядя на предмет, потрогайте его опять. Глаза при этом закрывать не следует. Так у вас развивается четкость визуализации. После освоения этого упражнения создаем яйцо. Нужно почувствовать, а не представить, что на уровне межреберья спереди, сзади и с боков на расстоянии вытянутой руки находятся 4 теплые золотистые горошины, то есть получается крест, лежащий в горизонтальной плоскости с осью, проходящей по средней линии тела. При вращении креста образуется обруч, который нетрудно превратить в яйцо, окружающее ваше тело и не дающее никаким отрицательным воздействиям проникнуть внутрь.
Стенки яйца очень плотные, а биополевые слои нужно наматывать друг на друга около минуты. Оболочки могут быть одноцветными, двухцветными, воображаемыми. Желательно применять цвета золотистые, голубые, оранжевые. Очень важно четко пространственно ощущать все свои действия. Тренировки по прощупыванию предметов не должны быть дольше 1-2 минут и чаще, чем по 5-7 раз в день. Создание энергетической защиты требует определенного уровня энергии в ауре человека. Для этого необходимо провести ряд практик, направленных на энергонаполнение. Для верующих людей это может быть покаяние и молитвы в течение нечетного количества дней. Для других – медитации, направленные на активацию чакр Манипура и Аджна, которые отвечают за энергетическую защиту. Сама энергетическая защита может быть создана силой воли и мысли самого человека. Он задает ей программу работы и может защищать не только себя, но и близких людей. Однако наиболее сильная защита исходит от высших сил, покровителей человека. Эти покровители могут быть как светлыми, так и темными сущностями. Светлые силы будут защищать от негативных влияний, а темные – от воздействия светлой энергии, что в любом случае вредит душе. Характер защиты зависит от самого человека. Насколько он праведен, силен духом, верен Богу. Чем крепче вера и стремление к праведной жизни, тем мощнее будет энергетическая защита, дарованная высшими силами. В конечном итоге самым надежным оплотом является глубокая вера человека, его безусловное доверие божественному всемогуществу и любви. Именно это становится источником непоколебимой энергетической защиты. Первым шагом к построению надежной энергетической защиты является обретение внутреннего спокойствия и сосредоточенности. Если вы испытываете волнение или нервозность, то сначала необходимо успокоиться, например, послушать расслабляющую музыку или мысленно перенестись в умиротворяющее место. Важно, чтобы ваше состояние было ровным, сильным и позитивным, иначе создание защиты будет затруднено. Далее визуализируйте, как поток чистой белой или золотистой энергии входит через макушку, заполняя и пронизывая все ваше существо. Повторите этот процесс несколько раз, но не доводите себя до ощущения дискомфорта. Ключевым этапом является активация и наполнение энергией чакр Аджна и Манипура. Представьте их сияющими и заполненными плотным бело-золотым светом. Вы должны отчетливо ощутить приятное давление и тепло в этих энергетических центрах. Если затем вы почувствуете свет также в области груди и живота, значит, чакры включились и наполнились необходимой энергией. Теперь мысленно сформируйте свою защиту. Она может иметь вид огненного щита, энергетического круга или прозрачной колбы, через которые негативные воздействия не могут проникнуть. Можно представить ее зеркальной, отражающей весь негатив обратно к источнику. Такая энергетическая защита будет проявляться следующим образом. Чем больше человек пытается оказывать на вас негативное влияние, тем хуже ему самому становится, в то время как вы ощущаете внутреннее спокойствие и уверенность. Мантра или молитва, исходящая от самого сердца и обращенная к Богу с просьбой о защите и помощи, всегда будет услышана. Однако не стоит забывать и о предметах силы или символах веры, которые человек носит на теле, ведь они также помогают, подключая верующего к соответствующему эгрегору. Часто восстановлению душевных сил способствует посещение храмов, святых мест или иных мест силы, поскольку такие места обладают высокой энергетикой. Кроме того, защиту можно найти в ограничении общения с негативными людьми и избегании провоцирующих ситуаций. В
конечном счете, важно верить в себя и свои силы, а не поддаваться влиянию чужих энергий и их магии. Для дополнительного укрепления энергетической защиты перед выходом на улицу можно провести краткий, но сосредоточенный ритуал. Этот простой обряд займет всего около 5 минут, но при условии, что вы будете выполнять каждое его действие осознанно и с намерением. Как вы помните, перед любой медитацией или ритуалом необходимо создать намерение. В данном случае вашим намерением может быть ваше устойчивое энергетическое состояние и защита. Начните с зажжения свечи или благовоний. Их теплое, мягкое пламя и аромат помогут настроиться на нужный лад, очистить пространство и сфокусировать внимание. Лучше использовать восковые свечи из церкви. Затем прочитайте короткую молитву или мантру, обращенную к высшим силам за защитой. Вкладывайте в эти слова всю свою веру и искренность. Следующим шагом визуализируйте, как вокруг вас формируется прочная энергетическая сфера или купол. Представьте, как он наполняется светом, силой и непроницаемостью. Завершите ритуал утверждением «Я защищен и благословлен». Произнесите эти слова с уверенностью и ощущением их истинности. Выполняя эти простые, но значимые действия, вы наполняете свое энергетическое поле мощью и устойчивостью. Такая подготовка станет надежным щитом, который будет оберегать вас на протяжении всего дня. Нашим лучшим другом и защитником являются наши мысли. Вредоносная энергия не задерживается там, где царит позитив. Поэтому важно отслеживать негативные мысли и заменять их позитивными. Практиковать упражнения на позитивное мышление. Повторяйте про себя «Я полон света и радости». Такая внутренняя работа создает надежный щит от любых посягательств. Крепкое здоровье – это уже само по себе надежная защита. Чтобы укрепить энергетику, рекомендуется питаться полноценно и регулярно, высыпаться как минимум 7-8 часов, заниматься физкультурой. Важно помнить, что энергетическая защита – это комплекс мер по укреплению духа и тела. Для построения эффективной энергетической защиты необходимо прежде всего достичь внутреннего спокойствия, сосредоточенности и позитивного настроя. Это создает благоприятные условия для дальнейшей практики. Ключевым элементом является активация и наполнение энергией чакр Аджна и Манипура. Когда эти энергетические центры включаются и наполняются светом, это служит основой для создания сильной защиты. Визуализация играет важную роль. Человек должен мысленно сформировать образ своей защиты, будь то огненный щит, энергетический круг или прозрачная колба. Этот образ будет материализовываться и работать на практике. Дополнительно можно проводить краткий ритуал перед выходом из дома, включающий зажжение свечи, благовоний, чтение молитвы, визуализацию защитной сферы и утверждение о своей защищенности. Это придает дополнительную силу и устойчивость энергетической защите. Главное в этих практиках – осознанность, вера и намерение. Чем глубже человек вкладывает свою энергию и убежденность, тем мощнее будет работать созданная им защита. В целом, описанные техники позволяют человеку самостоятельно формировать надежный энергетический щит, который будет оберегать его от негативных воздействий в течение дня. Регулярная практика укрепляет эту защиту и делает ее все более эффективной. Главное – делайте, верьте, и все у вас получится.